Друзья, привет! Вы снова на нашем блоге «Саморазвитие и путешествие со смыслом». И как вы видите, сегодня у нас будет необычное видео. Мы не путешествуем даже со смыслом. И сегодня я хочу рассказать о нашем новом большом социальном проекте. Можно сказать, подарки для одесситов. И конкретнее, буквально недавно в центре Одессы мы открыли небольшую йога-студию. Скорее, это даже не йога-студия, а просто небольшое, но жаркое, горячее место, где мы можем собираться с вами, где будут проходить различные тренировки, где будут проходить различные лекции, семинары. И сегодня я вам расскажу, что вообще там происходит. Как ни странно, как я уже сказал, нам таки удалось сделать действительно социальный, действительно полезный проект. Нам удалось действительно собрать одних из лучших мастеров различных тренеров в Одессе по разным, по боевым искусствам, по йоге, по КПР, по многим другим интересным практикам. И самое главное, удалось это сделать максимально социальным образом, то есть тренировки в этом месте, хотя оно находится в самом-самом центре города, буквально за несколько кварталов от Афины. Напротив магазина Мега Антошка есть такой переулок вице-адмирала Жукова 8. Нужно войти во двор, нажать циферку 6, там код на воротах, и прямо когда завернете вглубь двора, там будет табличка, на которой написано «Камин». Вот, собственно, туда, в полуподвальное помещение заходите, там и первый, и второй этаж, очень большое, светлое помещение, выше 5 метров потолки. Места у нас, правда, не так много, но, как говорится, в тесноте да не в обиде. У нас как раз будет место для небольшой группы, и тренера заодно смогут максимально качественно подойти к каждому и объяснить то, что нужно делать, так что малокомплектные группы – это самое оно. И, как я уже сказал, это максимально социальным образом. Я думаю, что цена нашей тренировки будет в 1,5, в 2 и в 3 раза в среднем ниже, чем в среднем по центру города, и уж тем более в самом центре. Так что, друзья, приходите к нам. Сейчас я вкратце расскажу, какое у нас расписание. У нас практически уже идут целый день тренировки. Мы только-только начинаем. Буквально где-то 2 недели всего-то открыто это наше пространство. Но благодаря связям, благодаря находчивости, действительно таки удалось найти одних из лучших тренеров в Одессе. Есть у нас много знакомств в этой сфере. Как вы видите, мы блогеры. Также я являюсь писателем, пишу на разные интересные темы. Посещаем огромное количество фестивалей. Сами занимаемся спортом, различными практиками. Уже очень-очень большое количество времени, больше 20 лет. Поэтому есть много знакомых. И, собственно, я вам расскажу, что у нас получилось. Тренировки у нас предположительно будут начинаться с 7:30 утра. Мы нашли очень-очень хорошего тренера по йоге. Его зовут Ян, и в самом центре города у него еще есть небольшой магазинчик, кафе прямо недалеко оттуда, так что сможете с ним познакомиться. Но самое хорошее, что он очень опытный йога-тренер. Уже более 15 лет он преподает йогу. Естественно, не только в Одессе. Буквально через, по-моему, на следующую или через неделю у него еще состоится большой семинар в Киеве. Также проходил обучение по всему СНГ, и, в общем, очень хороший тренер, могу сразу его порекомендовать. Получилось его, так сказать, отжать, забрать с руками, ногами с других йога-центров. И буквально через недельку он будет у нас начинать проводить свои йога-утра. Также Ян является мастером и опытным практиком в сфере восточных боевых искусств. И, естественно, более чем за 15-летнюю свою карьеру преподавателя он разработал огромное количество своих личных практик, в которых он включает миофасциальные мышцы и еще много чего интересного. Так что не заморачивайтесь, приходите на практики в 7:30 утра, каждый день по будним дням, кроме субботы и воскресенья. Я очень советую приходить на тренировки Яна тем, у кого есть возможность проснуться с самого утра пораньше, перед работой. Ну а те, кто на работу по каким-то причинам не ходит или ходит немножечко позже, то у них есть возможность позаниматься и со мной. Где-то после тренировок Яна в 9:30 утра буду каждый день, как социальную практику, проводить тренировки я. Дело в том, что я провожу так называемую инь-йогу. Это очень-очень интересно, главное, очень полезная практика. Одна из самых целительных практик на данный момент в мире, по крайней мере, связанных с йогой. А главное, что эти практики максимально и практически 100%, на 99,9% безопасны для людей абсолютно всех возрастов, от самых маленьких до людей, так сказать, самого старшего возраста, которые уже сами не могут подняться на 2-й этаж пешком и так далее. Также поможет людям, у которых большой
большого количества каких-то хронических болезней, недомоганий, проблемы с растяжкой, проблемы с лишним весом и многое другое. Это реально очень хорошая оздоровительная практика, и на самом деле ее суть очень тяжело объяснить в двух словах, так что надо обязательно прийти, попробовать. Я не помню, уже говорил я или еще нет, но у нас все практики в нашем пространстве. Первая тренировка будет, как всегда, бесплатно, чтобы вы могли прийти, попробовать, в том числе посмотреть на каждого мастера, попробовать, кто вам больше понравится, куда вы хотите ходить регулярно, также на что вы хотите отдать регулярно своих детей. У нас будет очень много интересных практик и для детей. Единственный момент, что ко мне как раз мы не берем детей младшего возраста, где-то рекомендованный возраст от 15, от 20 и даже от 30 лет. В том числе даже учитывая, что у нас самые дешевые цены уж точно в центре города и даже, наверное, вообще по Одессе, то лично я буду делать еще даже дополнительные скидки инвалидам, пенсионерам и так далее. То есть, если вам реально нужна подобная восстановительная практика, то обязательно обращайтесь, приходите, попробуйте, вам точно понравится. Вообще, это очень интересный опыт, который не испытывал 99,9% населения Земли. Так что приходите, вам понравится, даже если вы тренер по йоге или очень гибкий человек, вам тоже обязательно понравится. Это очень интересная, неоднозначная, необычная практика. Не то, что показывают по телевизору, так что не стоит додумывать. Нужно прийти, попробовать. Эта практика действительно обладает очень большим оздоровительным и исцеляющим потенциалом. Так что вполне для 50-60-летних и старше, даже для людей, которые не могут просто сесть в какую-нибудь позу, типа сидения по-арабски, как это называют, вот так вот, с сжатыми коленями. Если вам даже тяжело сделать так, то обязательно еще больше приходите. Хотя эта практика подходит даже для тренеров по йоге. Ко мне приходят, в принципе, и девочки, которым там 18-20 лет, и они могут гнуться еще лучше, чем тренера по йоге. И пожилые люди, которые не могут подняться без палочки даже на второй этаж. Так что не додумывайте, приходите, попробуйте. Очень интересная практика, подходит абсолютно всем. Буду конкретно работать, в том числе индивидуально, объяснять каждому, что и конкретно нужно сделать, чтобы чувствовать себя лучше, чем в 15, 20 или 30 лет, в зависимости от вашего возраста. Сейчас не буду раскрывать секрет, что будет там происходить, поэтому придите, попробуйте. Первый раз, разумеется, бесплатно, чтобы вы пришли, подсели на двигательную терапию, как делают наркоторговцы. Нужно просто попробовать, и вам обязательно понравится так, что вы потом не захотите, собственно, с моих тренировок уходить и будете также ходить каждый день. И главное, получите от этого большой результат. Как я уже сказал, мои занятия по йоге будут ровно с 9:30 утра, они уже идут, и примерно до 11-11:30. До 11 у нас будет физическая практика, где особо не подразумевается общение, и дальше можно просто остаться на полчаса, взять с собой какой-нибудь чай, пару яблочек, бананчиков, мы их порежем и посидим, немножко пообщаемся, я отвечу вопросы по практике, и можем обсудить какую-нибудь любую тему, связанную с йогой и, соответственно, здоровым образом жизни. Стоимость тренировок, как я уже говорил, всего лишь 50 гривен, и то, если вам реально надо, или у вас какие-то проблемы со здоровьем, тоже приходите, договоримся. Для пенсионеров, реально больных людей и тех, кто реально в этом нуждается, у нас будут скидки. И также обязательно у нас во всем пространстве предусмотрены скидки для семейных пар, для людей с детьми и так далее. И, соответственно, после моих занятий, после 11:30 аж до 5 вечера у нас будет в пространстве свободное время. В свободное время на индивидуальные тренировки, на массажи, на общение. У нас еще в зале будет работать небольшой массажный кабинетик, массажный закуток, где будут тоже делать массажи профессионалы. У нас уже есть парень, который работает с массажем живота. Это достаточно редкая штука, так что у кого есть проблемы со здоровьем, очень советуем. Также массажи будут проводить наш специалист по боевым искусствам, о котором я расскажу чуть-чуть попозже. И также постараемся найти еще других интересных массажистов, которые дают интересные, полезные, главное, массажные практики. Ну и, конечно, в самом пространстве, в самом главном зале будут проходить многочисленные индивидуальные тренировки, особенно тренировки для детей. Естественно, мы очень большое в нашем пространстве будем внимание уделять детям. Дети, как говорится, наше будущее, это действительно так. У меня самого дочка 2 года, поэтому уже начиная с 6 часов вечера будем основное время уделять именно детям. И с 5 до 6 часов также каждый день, кроме выходных, мы будем проводить тренировки по детской йоге. Будут проводить его также очень замечательные
замечательный и опытный инструктор Дарья. Она заканчивала настоящую хореографическую школу, потом еще около 6 лет занималась спортивной гимнастикой, акробатикой и так далее. И, соответственно, параллельно с этими занятиями Дарья начала заниматься и йогой. Видимо, не полностью ее удовлетворили именно физические тренировки. Начала много путешествовать. И на данный момент она является уже очень опытным инструктором по йоге. Буквально неделю назад она вернулась с путешествий по Индии, по Тибету. Ну и самое главное, что Дарья еще перед своими путешествиями проводила именно как раз детскую йогу в одном из самых элитных и дорогих клубов Одессы. Так что у Дарьи большой опыт, и по знакомству, так как мы ее знаем лично, нам таки удалось ее переманить, пригласить в наше пространство. И уже со следующей недели Дарья с 5 до 6 вечера будет каждый день проводить детскую йогу. И, возможно, совсем скоро еще йогу для взрослых. Мы постараемся Дарье, конечно же, выделить какое-то время и для работы со взрослыми. Также, возможно, когда будет слишком много детей, уже многие люди обращаются, звонят, когда у вас будет детская йога. Поэтому мы даже несколько разных придумали для вас тренировок по детской йоге. И, возможно, Дарья будет проводить даже 2 тренировки подряд по йоге. Детская йога длится всего 1 час, например, с 5 до 6. И после этого у нас будут еще одни детские занятия. В понедельник, среду, пятницу мы проводим еще занятия с 6 где-то до 7:15, занятия по детской капуэре. Капуэра — это афро-бразильское боевое искусство. Боевое искусство похоже на танец, похоже на брейк-данс, похоже на гимнастику, похоже на динамическую йогу, и одно из самых лучших и гармоничных занятий для ребенка вообще как таковое. Приходить на данные занятия можно родителями с детьми. Берем, кстати, я забыл сказать, и Дарья, и мы. Детей примерно с 5 лет, 6, 7 и дальше. В принципе, родителям тоже можно приходить с детьми. Можно приходить с детьми даже более меньшего возраста. Если вы будете заниматься вместе с детьми, будете им объяснять, потому что тренеру реально дети еще просто до этого возраста достаточно такие у них. Они быстро отвлекаются, быстро забывают. И только мама или папа, которые вместе с ними работают, могут, собственно, позаботиться о них. И тогда вместе в тандеме вы можете обучать ребенка, помогать вместе с тренером. Тренер вам будет объяснять, что делать, и вы будете вместе работать с ребенком. Соответственно, также мы делаем скидки для таких людей, которые вместе сходят с родителями. И у нас очень много, особенно на КПР, детей. Есть мужчина ходит с 3 детьми, с 3 девочками. Есть женщина, у которой 4 ребенка ходит и так далее. Так что в том числе с семьями, в том числе мамы с детьми, папы с детьми могут ходить. Это очень интересная, полезная практика в игровой форме. КПР — это прям то, что вот доктор прописал. Это никакая не секта. КПР буквально достаточно недавно чуть не внесли в список олимпийских видов спорта, так что это официальный вид спорта, очень пластичный, очень гимнастический, в том числе с элементами боевых искусств, так что и дети, и женщины, и мужчины могут получить задатки и самообороны, пластики, и главное подкрепить свое здоровье, могут научиться стоять на руках, делать колесики и всякие другие гимнастические элементы. Преподает также очень опытный тренер, в том числе я ассистирую, лично я более 15 лет занимаюсь КПР, имею все инструкторские и так далее бумажки. Довольно долгое время прожил в Бразилии, посетил огромное количество международных семинаров, так что вместе с нами вы не соскучайте. И, собственно, с 6 до 7:15, как я уже сказал, у нас идет детская группа, и с 7:15 у нас идет группа продолжающих и взрослых людей. Соответственно, мы всех приглашаем и в взрослую группу, и также взрослые, которые только хотят попробовать, могут приходить и в детскую, попробовать сами, попробовать самые вот первые азы. Это у нас будет группа вместе и для начинающих, и для детей. Но в основном для детей. Мы там хотели бы больше видеть детей. В том числе это более безопасно, когда дети тренируются вместе с детьми, без взрослых. И в том числе тренер может им уделить больше внимания. Это очень интересный вид спорта. В том числе в конце этого ролика можете даже прямо сейчас перещелкнуть. Мы сделаем небольшое минутное видео, как детки занимаются, как занимаются взрослые КПР. Вы также можете погуглить, что это такое. Это очень интересный, полезный и, главное, веселый, занимательный вид спорта, который очень многогранно развивает детей, людей. Это и арт-терапия. Там в том числе нужно и петь, играть на музыкальных инструментах, кувыркаться. В общем, это веселое и для мужчин, для женщин, для детей занятия. Так что приходите, попробуйте. Даже те, кто занимаются йогой, кто никогда не занимался боевыми искусствами. Это и не танец, и не боевое искусство, и не йога. Это все вместе взято.
предвзято и очень хорошо для тела. Можно сказать, что это динамическая йога. Приходите, попробуйте, возможно, вам понравится. Это также для многих, кто приходит первый раз и никогда об этом не слышал. В итоге оказывается одной из лучших двигательных практик, и они просто влюбляются в этот вид спорта, как, собственно, влюбился я в него где-то 15-16 лет назад, и до сих пор и преподаю, и агитирую, собственно, за этот вид спорта, как один из самых правильных видов спорта вместе с йогой, полезных для детей и для взрослых. Ну и, соответственно, после 9 часов вечера занятия в нашем пространстве заканчиваются, мы все идем дружно спать, готовимся к следующему дню. Возможно, еще будут какие-то вечерние тренировки по йоге или по боевым искусствам, или, возможно, вы захотите для себя или для детей взять какие-то индивидуальные занятия с тренером. Пишите, все возможно, мы сделаем телеграм-чат, в нем можно будет общаться, можно будет спрашивать, когда свободен зал, когда свободны другие тренера, заказывать индивидуальную работу. Индивидуальная работа у нас стоит в среднем 400 гривен, включая аренду зала. Массажные практики также у нас будут стоить 400 гривен в час или за занятие. Со всеми мастерами, не будем ничего менять, усложнять. Так что пишите, находите время, заранее спрашивайтесь, заранее записывайтесь, особенно в дневное время и после 9 часов. Также возможна индивидуальная работа. И еще я не рассказал про вторник, четверг, субботу. Также во вторник, четверг, не включая субботу, еще с 6 до 8 будет один мой урок по йоге, по той же самой йоге, все будет то же самое. Мы, может, где-то будем делать какую-то и более активную, более интересную, более физически сложную йогу, но в основном мы как раз будем реабилитироваться, делать пассивную, интересную, несложную йогу, так что приходите. И уже с 7:30, так как многие люди, многие взрослые обращались, что они не могут водить детей ни на КПР детскую, ни на детские занятия с Дарьей. Мои, соответственно, вечерние тренировки будут проходить с 6 до 7:30 вечера, только физические практики, уже без общения. Кому интересно пообщаться, приходите, соответственно, в 9:30, либо по утрам каждый день, либо в выходные тоже в 9:30. Так что в 7:30 еще до 8:30 у нас будет еще один блок детских тренировок. Будут тренировки также по детской йоге. Если вы хотите, вы можете заниматься с ребенком. Естественно, программа для детей будет намного легче. Это будут больше двигательной практики, больше растяжечки, меньше традиционной йоги. Естественно, детям она не особо интересна. Занятия по уже этой детской йоге будут проводить парень. Очень хорошо растянутый, веселый, главное, очень добродушный, очень суровый и завзятый последователь здорового образа жизни. Недавно даже открыл целый свой настоящий магазин, вегетарианский, веганский, в самом центре Привоза. Так что, если надо, расскажет все о здоровом питании, о здоровом образе жизни и многом чем интересном. И, соответственно, с 7 до 8:30 он проводит детские занятия по йоге. И с 8:30 до самого победного конца, до 10 вечера, он проводит занятия по взрослой йоге. Так что, у кого вообще не получается ходить ни на какие другие занятия до этого, с 8:30 до 10, соответственно, уже можно прийти, порастягиваться и позаниматься правильными расслабительными практиками перед сном. И, соответственно, также данные практики для детей и для взрослых будут проходить вторник, четверг, возможно, субботу. Посмотрим еще по договоренности, по наполненности зала. Также по субботам, воскресеньям у нас еще будут проводиться очень много всего интересного, различные тренинги, семинары. Все мы будем рассказывать, подписывайтесь на наш телеграм-канал. Также по субботам примерно раз в 2 недели, а то и каждую неделю мы планируем делать где-то с часу или с 2 дня небольшие посиделки и общения людей, которые интересуются здоровым образом жизни. Туда в основном будут ходить тренера, известные люди, так что вы можете пообщаться и с теми людьми, которые у нас преподают, еще с большим количеством интересных людей. К нам, например, ходит один очень интересный преподаватель по английскому, он прям вообще крутой преподаватель. Он много преподавал тут в Одессе и в языковых центрах, и также преподает по скайпу, так что если нужно для детей или для вас, для взрослых, любого уровня языкового общения, на практически любую тематику, он профессионал. Так что, если что, обращайтесь, мы тоже все подскажем, посоветуем. У нас действительно очень хороший тренер. Также будут проводиться различные славянские техники. У нас есть тоже хорошие друзья, которые ездят по различным местам силы по Украине, делают различные интересные экскурсии.
тоже их рекомендуем, и они, возможно, у нас будут проводить славянские практики, хороводы, даже различные танцы, чтобы люди там хотя бы в субботу и воскресенье могли что-то попробовать, повспоминать свою культуру, которая раньше была у нас у славян, тоже очень все интересно, позитивно, задорно. Ну и, конечно же, боевые искусства, куда же без них? Это тоже одна из важных вещей в саморазвитии, особенно для детей. Также очень важна самооборона для женщин, чтобы так или иначе дать отпор каким-то злым, плохим людям. Соответственно, мужчинам тоже для уверенности в себе, для работы и так далее. Боевые искусства, как вы понимаете, настоящие, более правильные, более контактные, не бывают лишними. Так что у нас в нашем пространстве, в нашей йога-студии будет работать и парень с очень-очень большим опытом в боевых искусствах. Я уже сам, на самом деле, занимаюсь больше 20 лет боевыми искусствами. Но мы подбираем прям вообще самых лучших для вас. Так что занятия по боевым искусствам, конкретно по самообороне для детей, для женщин, индивидуальные занятия у нас будут проводить вообще профессионал. Тоже более 15 лет преподавания, более уже, наверное, 25 или 28 лет тренировок. Сертифицированный тренер по крав-маге, мастер по винчунь, по хапкидо, большой эксперт по женской самообороне. Кстати, винчунь придумала женщина, так что, как вы понимаете, это одно из самых правильных боевых искусств, которыми должны заниматься женщины, которое для них может быть достаточно эффективным. Им также занимался Брюс Ли, так что очень эффективные и правильные техники для детей, для женщин. Также у нашего тренера по боевым искусствам, естественно, огромное количество реальной практики. Он поработал огромное количество лет в охране, в различных структурах, так что будет очень интересно, полезно. Он проводит целые мини-семинары по выходным и так далее. Обращайтесь, для мужчин, для женщин. Объясняет досконально в зависимости от вашего уровня с точки зрения 3-4 боевых искусств. Также он занимался очень длительное время и КПР, различными казаческими практиками. Один из действительно больших профессионалов в Одессе, до которых вообще можно дотянуться еще и с индивидуальными тренировками. Так что, если вам необходимо, есть желание научиться самообороне, сделать более твердым свой дух, обращайтесь. Когда у него будет свободное время, также он проводит разные интересные массажные практики. В общем, мы на самом деле намеренно решили уйти от таких малоконструктивных обычных тренировок по боевым искусствам, от обычной большой группы, где реально люди ходят годами, но мало развиваются и мало у них практических обычного боевого применения. Потом они теряются в боевых ситуациях и так далее. Поэтому решили перейти на такие более индивидуальные тренировки, на очень малые группы, когда тренер реально может каждому человеку поставить удар, объяснить психологию боя. Человек может попробовать попрактиковать в разных ситуациях, в боевых, от оружия, без оружия, с оружием и так далее. В общем, наш опытный тренер всему научит людям абсолютно с любой конституцией, абсолютно с любого уровня, абсолютно индивидуальный подход и, естественно, огромная практика. Так что в данном случае практический результат обязательно будут. Индивидуальные тренировки по боевым искусствам — это вот то самое, что доктор прописал. Поэтому записывайтесь, собственно, в наш телеграм-чат. В общем, как видите, я опять начинал много говорить без особой необходимости. На самом деле все гораздо проще. Нужно просто прийти и попробовать все индивидуальные практики. Открыты для каждого наши двери. Также открыты для каждого. Можно просто прийти и попробовать. Первый раз у всех тренеров, кроме индивидуальных занятий, бесплатно. Приходите, попробуйте, посмотрите, погрызите. Пусть попробуют ваши дети. На самом деле все практики имеют очень терапевтический эффект. Все тренера очень опытные. И вы буквально через полгода, пару месяцев уже не узнаете своего ребенка, не узнаете самого себя, насколько у вас улучшится здоровье, растяжка и так далее. В общем, выбирайте того тренера и то время, которое вам подходит, которое вам больше нравится. Возможно, вы попробуйте прийти на одни занятия, потом на другие, которые вам тоже больше понравятся для регулярных тренировок. Также, как я говорю, у нас есть детские группы разные, днем и чуть-чуть попозже. Так что пусть тоже ребенок попробует, пусть попробует позаниматься йогой, КПР. Или если есть какая-то проблема, также можно заказать индивидуальные тренировки. У нас весь день в зале практически свободен, примерно в будние дни с 12 до 5 вечера. Так что заказывайте индивидуальные тренировки, приходите. Ну а на этом, собственно, я буду заканчивать. Записывайтесь особо в наш телеграм-чат. У нас есть отдельный телеграм-чат, где мы будем писать просто про все изменения в программе, когда будут, не будут тренировки. Будет идеально, если вы туда подпишетесь. По субботам, воскресеньям, как я уже говорил, будут различные интересные лекции, семинары, разные события.
путешествия. Возможно, будем проводить какие-то более интересные глобальные мероприятия. Возможно, каких-то тренировок не будет. Мы все будем, в общем, писать туда. Так что подписывайтесь на наш канал, подписывайтесь на мой личный блог, посмотрите что-нибудь тут еще. Мы снимаем тоже очень много интересного. У нас, например, есть самые большие путешествия по Индии, более чем в 400 серий. Я объездил со своей женой чуть ли не всю Индию. В общем, много чего интересного. Подписывайтесь на наши каналы, спрашивайте, пишите, звоните. Я все наши контактные данные, телефоны, Viber, Skype и так далее оставлю в описании под этим видео. В общем, пишите, звоните, Viber, Telegram, везде добавляйтесь и увидимся с вами на нашем блоге и, соответственно, вживую в нашем пространстве в центре города. Всем, друзья, намасте, от сердца к сердцу и всем пока!